Поющая душа. Волшебное явление. Она парит, ей хочется в полет. И все это природа проявления. Мы чувствуем, когда душа поет. Когда душа поет, в ней музыка играет. Чем ярче песня, тем нежнее аккорд. И в этих звуках сердце замирает. Оно томится, грезит и цветет. Не надо ждать, чтобы душа запела завтра. Пусть начинает петь уже сейчас. Она творец. Она певец и автор мелодий сердца, ритмов или фраз. Ну, поющая душа, что может быть прекрасней? Мир дышит красотою и цветет. Мы чувствуем, что наступает праздник, когда душа от всей души поет.